такое, чтобы для филологов, для психологов, для экологов и для кого-нибудь еще, кто в общем мыслит оригинально. Заповедник, 72-й год. Бегают по лесу стаи зверей, ни за добычей, ни на водопой. Денно и ношно они егерей ищут веселой толпой. Звери, забыв вековечные страхи, с твердою верой, что все по плечу, шкуры рванув на груди, как рубахи, падают навзничь. Бить не хочу, сколько и в кущах, сколько и в чащах, ревом ревущих, рыком рычащих, сколько бегущих, сколько лежащих, дебрях и кущах, рощах и чащах. Рыбы пошли косяком против волн, черпай руками, иди по ним вброд, столько желаешь, прямо на стол, сразу на блюдо и в рот. Рыб не мясо, она хладнокровней, в сеть норовит, на крючок не вода. Рыбы погреться желают в жаровне, море пожавры, вода не вода. Сколько их в кущах, сколько их в чащах, скопом плывущих, кишмя кишащих, друг друга жрущих, толстых и тощих, в дебрях и чащах, кущах и рощах. Птица на дробь устремляет полет, птица на выдумке стала хитра, чтобы яблоки всунуть в живот, гуси не ели с утра. Сильная птица сама на охоте хилым собратьям кричит: «Сторонись! Жизнь прекращает в зените, на взлете, даже без выстрела падая вниз. Сколько их в кущах, сколько их в чащах, выстрела ждущих, силки летящих, сколько плывущих, сколько парящих в дебрях и кущах, рощах и чащах. Шкуры не хочет пушнина носить, так и стремится в капкан и в загон, чтобы людей приодеть, утеплить, рвется из кожи вон. Ваши силки, призадумайтесь, люди, прут добровольно в отменных мехах. Тысячи сот в иностранной валюте, тысячи тысячи в наших деньгах. Сколько их в кущах, сколько их в чащах, да не отдающих, даром дарящих, шкур настоящих, нежных и прочных, в дебрях и чащах, кущах и рощах, сумрачных чащах, дебрях и кущах. Сколько рычащих, сколько ревущих, сколько пасущихся, сколько кишащих, мечущих, рвущихся, живородящих, серых обычных, в перьях нарядных, сколько их хищных и травоядных, шерстью линяющих, шкуру меняющих, блеющих, лающих, млекопитающих, питающих, сколько летящих, бегущих, ползущих, сколько не пьющих в рощах и кущах, и не курящих в дебрях и чащах, и присмыкающихся, и парящих, и подчиненных, и руководящих, вещих и вящих, врущих и рвущих, в дебрях и чащах, рощах и кущах. Шкуры не порчены, рыба живьем, мясо без дроби, зубов не сломать. Ловко, продуманно, просто, с умом, мирно! Зачем же стрелять? Каждому егерю белый передник, в руки таблички, не бей, не губи. Все это вместе зовут заповедник. Заповедь только одна, не убий. Но сколько в чащах, дебрях и кущах, и сторожащих, и стерегущих, и загоняющих, в меру азартных, плохо стреляющих и прединфарктных, травящих, лающих, конных и пеших, и отдыхающих с внешностью леших, сколько их знающих и искушенных, не попадающих в цель разозленных, сколько бегущих, орущих, ползущих, в дебрях и чащах, рощах и кущах, сколько дрожащих, портящих шкуры, сколько ловящих на самодуры, сколько их язвенных, сколько всеядных, сетью повязанных и кровожадных, полных и тучных, тощих и дащих, в дебрях и кущах, рощах и чащах.